Come on, let's sing to the Lord because He gave us His love. Hallelujah, hallelujah. Come on, let's sing to the Lord because He gave us His love. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Come on, let's dance to the Lord because He gave us His love. Hallelujah, hallelujah. Come on, let's dance to the Lord because He gave us His love. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Come on and sing to the Lord because He loves us all. Hallelujah, hallelujah. Come on and sing to the Lord because He loves us all. Hallelujah, hallelujah. Come on, let's dance to the Lord because He loves us all. Hallelujah, hallelujah. Come on, let's dance to the Lord because He loves us all. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Come on, let's sing to the Lord because He gave us His love. Hallelujah, hallelujah. Come on, let's sing to the Lord because He gave us His love. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Come on, let's sing to the Lord because He gave us His love. Hallelujah, hallelujah. Come on, let's sing to the Lord because He gave us His love. Hallelujah, hallelujah. Sing to the Lord because He loves us all. Hallelujah, hallelujah. Sing to the Lord because He loves us all. Hallelujah, hallelujah. Come on, let's dance to the Lord because He loves us all. Hallelujah, come on, let's dance to the Lord because He loves us all. Hallelujah, hallelujah. Come on, let's pray to the Lord because He loves us all. Hallelujah, hallelujah. Come on, let's pray to the Lord because He loves us all. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Come on, let's sing to the Lord because He loves us all. Hallelujah, come on, let's sing to the Lord because He loves us all. Srce da iskoči od radosti. Сердце может выскочить от радости, Da poleti. может полететь от радости.
Evo, s nama je sada С нами сейчас jedan один ovih dana. епископ. В эти дни он с нами. Samo znam da je zanimljiv. Знаю только то, что он очень интересный, особенный. Tko je on? А кто он? Što on čini? И что он делает? И как делает в своей епархии в Тулоне, во Франции? Это мы услышим сейчас. Я слышал только то, что в его епархии есть много духовных призваний. Почему это так? Почему в его епархии много, а в других нет? Не знаю. Odgovor Но ответ наверняка мы услышим от него самого. Dominik Rej. Доминик Рей, епископ епархии Тулон во Франции. Bonjour. Dobar dan. Добрый день! Très heureux de me retrouver ici à cause de l'invitation de Monseigneur Ozer. Sretan sam što Я счастлив, что прибыл сюда по приглашению монсеньора Хенрика Хозера. Parler des charismes. zamolio me da govorim o karizmi. Он попросил меня говорить о харизмах. C'est un don qui est offert par Dieu dans l'Esprit Saint pour la croissance de l'Église. Karizma je Харизма — это дар, который исходит от Духа Святого для роста Il y a des церкви. charismes individuels, postoje individualna Существует индивидуальная харизма communautaires. и существует харизма для общин. Ce sanctuaire de Medjugorje, primjerice ovdje u Međugorju. Например, здесь, в святилище Меджугорье, Mi ovdje мы здесь, imamo franjevačku karizmu. здесь есть францисканская харизма. au cours de cette conférence, sur la manière de pouvoir accueillir, vivre et déployer les charismes que Dieu nous donne. Želio bih da u ovom Я бы хотела, чтобы в этом размышлении мы подумали о том, как мы можем принять, развивать и делиться харизмами, которые дает нам Господь. C'est que chacun de nous est un charisme. Prvo bih želio reći nešto В первую очередь, я бы хотела сказать то, что мне кажется основным, фундаментальным, а именно, что каждый из нас — харизма. L'Église, pour le monde. to znači Božji А это значит Божий дар для других, для церкви, для мира. Il me semble que ce charisme, nous devons essayer de l'exprimer de plusieurs manières. i mislim, čini mi se da tu И мне кажется, что эту харизму нам необходимо высказывать, выражать множеством способов. Un don de Dieu, de la singularité de notre vie. najprije postati В svjestan первую очередь осознать то, что если каждый из нас Божий дар, значит, каждая жизнь является единственной. vjerovati ne znači samo vjerovati u Boga. Верить — это не значит верить только в Бога. To je znači vjerovati Это значит верить в то, что я существую для Бога, что моя жизнь единственная, незаменимая. Dans la création, il n'y a pas de photocopie. u Božjem u stvaranju nema fotokopije. В Божьем творении не существует фотокопий. Tko je za Boga jedin? Каждый для Бога единственный. Dans l'histoire de l'humanité qui me ressemblera exactement. Ne postoji ni jedno Не существует ни одного творения в истории человечества, которое было бы точно похожим на меня. Juif qui dit Dieu ne sait compter que jusqu'à un. Postoji jedna židovska poslovica. Существует одна иудейская пословица, которая говорит, что Господь умеет считать только до одного. Dragocjen si u mojim Ты драгоценный в очах моих, On и est я люблю dans un тебя. monde où tout est standardisé.
Živimo u svijetu Мы живем в мире, где все uniformisé. подвержено стандартам. On nous dit ce qu'il faut penser, ce qu'il faut acheter, ce qu'il faut consommer, ce qu'il faut faire. U tom svijetu nam В kažu этом мире нам говорят, как нам нужно размышлять, что нужно купить, что нужно сделать. postoje norme koje Существуют нормы, которые нам навязываются. Словно бы мы всегда должны думать Avec Dieu, одинаково. s Bogom je posve. А с Богом все абсолютно по-другому. Каждый из нас quand единственный. j'étais curé d'une paroisse à Paris, j'ai fait cette expérience. Kad sam bio žup, Когда я был настоятелем в одном приходе в Париже, у меня был такой опыт. Au pied de l'église. pred crkvom, Перед церковью, C'était en plein hiver. bilo je to usred перед церковью находился один нищий, и это было в середине зимы. John, il s'appelait John. zvao se John. I Его звали Джон, и я спрашивал его, что для тебя самое трудное? Этот C'est la холод faim? или голод? Il m'a dit non. А он ответил, Alors нет. je lui ai dit, mais qu'est-ce qui est le plus dur pour toi? pitam ga šta ti je И тогда я его спрашивал, что для тебя самое трудное в жизни? И знаете, что он ответил мне? najteže Самое трудное De для ne меня, compter pour personne. da nikome ništa ne что я ни для кого ничего не значу, ništa ne zna. что я ничего не значу, что Il я avait ce ничто. sentiment d'être abandonné. Imao je taj osjećaj da У него было такое чувство, что он оставлен, Indispensable. da nije jedinstveno i nužno potrebno biće. что он не является этим единственным, необходимым существом, что он просто анонимный, никому не важный. Ici, nous devons prendre conscience que chacun de nous est unique pour Dieu. Mislim da ovdje moramo Я думаю, что здесь мы должны осознать то, что каждый из нас является единственным для Бога. da je Krist dao Христос свою жизнь отдал за каждого из нас da nam ga i dalje daje. и дальше продолжает дарить ее нам. Qu'on parle que nous sommes un don de Dieu, c'est que fondamentalement aussi, nous sommes des êtres de relation. Drugi fundamentalni Второй фундаментальный элемент, если мы говорим о том, что мы Божий дар, то это то, что мы существа, которые живут в отношениях. Avec le Père dans l'Esprit Saint. jedini sin, Единственный Сын Божий, Он Duhom Svetim. Quand Dieu a créé l'homme, пребывает в отношениях с Духом Святым. Bog stvorio čovjeka, Когда Бог сотворил человека, сделал его единственным, Адама и Еву. dans une relation, ali ih je stavio zajedno. Но Он их поставил в отношения moi-même à вместе. travers l'autre, grâce à l'autre. Samoga sebe otkrivam preko drugoga. Я могу открывать самого себя через другого человека, благодаря другому человеку. Ljubav nije moguća ako Любовь невозможна, если не существует глубоких отношений, u kojemu naša različitost postaje. в которых наша различность становится богатством. Inače smo u individualizmu Иначе мы живем в индивидуализме i mnogo vremena trošimo na и много времени теряем на то, чтобы смотреть на себя самого. Grâce à l'autre. mi samoga sebe nalazimo kroz drugoga. Мы находим самого себя через другого человека, благодаря другому. La chance que nous représentons. I preko njega otkrivam И через другого открываем и свои границы, но и свои шансы, Dieu a voulu, свои возможности, которые у нас есть. il a choisi des apôtres ensemble dans une relation qui les unissait kad autour je de Isus Christ. želio Когда Иисус желал, onda je pozvao skupinu i stavio ih je u međusobni odnos. когда желал передать Евангелие, Он призвал общину людей. Svatko od nas je jedinstven. Каждый из нас единственное, неповторимое творение в отношениях. Tu je i treći element. И есть и третий элемент, который является основным и который нам необходимо открыть. Un don de Dieu, il faut accepter de se donner nous-mêmes.
Da bismo bili Božji dar, Чтобы мы были Божьим даром, мы должны принять себя, что мы даем себя. mi sebe nalazimo Мы обретаем себя тогда, когда дарим себя. Fait pour l'amour, c'est-à-dire pour la donation de soi. ljudsko biće je stvoreno Человеческое существо сотворено для любви, а значит для того, чтобы дарить самого себя. Village d'Afrique où je me rendais, c'était la messe et c'était le moment de la collecte, de la quête. Et il y avait une grande corbeille d'osier qui circulait de rang en rang pour récolter le maigre argent des personnes. Jednom sam bio u jednom malom Однажды я был в одном маленьком селении в Африке, была святая месса, и пришло время для того, чтобы собирать пожертвования, милостыню. И одна корзина, которая переходила от ряда к ряду и собирала их маленькие бедные дары. Это были очень бедные люди, которые могли пожертвовать очень мало. Un petit enfant qui se trouvait au premier rang, il devait avoir 4-5 ans. Došla je košara pred И потом эта корзиночка пришла к маленькому ребенку 4 или 5 лет, который был в первом ряду. Il est ressorti vide, il n'avait pas d'argent. i on je htio učiniti И он хотел сделать так, как поступают большие люди. Он Alors ce qu'il a положил руку в карман, но карман был пустой, там не было ничего. qui était devant lui, i učinio je nešto Тогда он сделал что-то необыкновенное. Он взял эту корзину, которая была перед ним, i ušao je u nju. и сел в эту il n'avait корзину. rien à offrir que lui-même. Nije imao dati ništa Он drugo не nego мог sebe дать samog. ничего другого, кроме себя самого. Trouver de se donner soi-même, d'être serviteur de nos frères et sœurs. Dakle, prihvatiti da se Таким образом, принять то, что мы дарим себя и являемся слугами своим братьям и сестрам. Servi, mais pour servir. to kaže Isus. Это говорит Иисус. «Я не пришел, чтобы мне служили, но чтобы я служил другим». De l'amour. To je lekcija ljubavi. Это урок Il y a un любви. quatrième élément qui définit le charisme de chacun, le don de chacun. Tu je i četvrti element. Есть и четвертый элемент, который обозначает харизму, дар каждого человека. Это его плодность, плодотворность, Roditi ploda. C'est ce que dit Jésus. Je suis venu возможность приносить pour qu'on ait la плоды. vie et qu'on l'ait en abondance. To Isus kaže, došao sam da bi Иисус говорит, «Я пришел, чтобы вы имели жизнь и имели жизнь в полноте». Va être un charisme pour l'humanité si il accepte d'abord de découvrir, de développer son unicité, sa singularité. svatko od nas će Каждый из нас будет даром для других, если примет себя, Relié aux autres. свою то особое, что в нем. Когда мы связаны с другими, Mais c'est avec les autres que j'irai très loin. sam mogu ići brzo. один я могу идти быстро, а тогда, когда иду с другими, я могу идти далеко. Stvar, darujući se. И третий момент, даря себя. Je pourrais faire grandir les autres et que je grandirai moi-même. I tako ću moći pomoći da Итак, я смогу помочь и другим возрастать, но буду возрастать и сам. Que Dieu nous propose. to je put svetosti. Это путь святости, который предлагает нам Господь. Fruits en abondance. Nositi ploda, Приносить плод в изобилии. Oui, nous avons besoin de l'Église pour nous faire entrer dans ce cheminement. kako bismo ušli na Для того, чтобы мы могли вступить на этот путь, мы нуждаемся в церкви. Церковь — это сад, Jésus veut faire fleurir la grâce de chacun, le charisme de chacun. i u tom vrtu Isus и в этом саду Иисус желает, milost svakoga. I чтобы процветала благодать и харизма каждого. Place. u crkvi sve karizme В церкви все харизмы имеют свое место, Grandir, à prospérer. i sve karizme su и все харизмы призваны возрастать, Pour la развиваться croissance du corps de l'Église. za rast tijela, для роста тела церкви,
za svjedočanstvo vjere. для свидетельства веры. Dans l'histoire de l'Église, comment des Saint Benoît, des Saint François, des Saint Ignace, des Saint Dominique, des Sainte Thérèse d'Avila, Koliko vidimo u povijesti Сколько мы видим в истории церкви святых, святой Франциск Ассизский, святой Доминик, святой Игнаций Лойола, святой Бенедикт, святая Тереза Авильская, qu'elles étaient, qui s'incarnaient en elles pour faire en sorte qu'à travers leur charisme, l'Église puisse grandir. oni su prihvatili они приняли этот Божий дар, которым являлись сами, для того, чтобы через Chacun харизму могла церковь развиваться и возрастать. visage de Dieu. svi ti veliki, svaki Все эти, utemeljitelji. каждый из этих великих основателей были De tous ces saints ликом et saintes, Божьим. Trebamo sve te svece i И мы нуждаемся во всех этих святых, exprime la beauté du message de l'Évangile. kako bi crkva для того, чтобы церковь могла высказать красоту евангельского Il y a послания. une seule partition, mais beaucoup d'instruments. Et c'est tous ensemble qu'ils font monter l'action de grâce et la louange vers le Seigneur. kao na koncertu. Подобно как на концерте есть только одна партитура, но множество инструментов, и все вместе они возносят Господу славу. Un charisme aussi. Svatko od nas Каждый из нас есть харизма и имеет харизму. Fait surgir, ressortir le don singulier que nous sommes et que nous portons. Duh Sveti daje Дух Святой izrazi дарует, дабы был высказан дар, харизма, который мы являемся и которую носим в себе. Quelques points importants pour que ce charisme que nous sommes, que nous portons, ce visage particulier de l'amour de Dieu qui est déposé dans nos cœurs, pour que tout cela puisse fleurir. Želio bih reći neko Я бы хотела сказать несколько важных моментов, которые относятся к тому, как этот дар, эта харизма, которая является каждый из нас, как это может процветать, расцветать. Saint Paul en parle. postoje neke karizme Существуют некоторые харизмы, которые необыкновенны. Например, об этом говорит святой Павел, говорить на языках, исцелять, дар исцеления, oslobađanje od zlih duhova, дар освобождения от злых духов. Ordinaire. a postoje i А существуют и более обычные харизмы, koje rastu na našim которые rастут на фундаменте наших талантов, na našem znanju, našim на наших знаниях, наших способностях, квалификации, i na našoj но также siromaštvu. и на нашей нищете, слабости. Dans le sanctuaire de Lourdes, j'avais rencontré un paraplégique. U svetištu Lurdu В святилище Лурда я встретил одного Pas bouger, nije se mogao micati, одного nije mogao govoriti, парализированного человека. Он не мог двигаться, не мог говорить. Он говорил своими глазами. Quand il le regardait, il voyait la lumière du Seigneur passer à travers ses yeux. njegovi roditelji su Его родители сказали мне, когда они смотрят на него, они видят kroz njegove oči. свет Божий, свет Господа, который проходит через его глаза. Nos blessures, nos failles, nos fractures. Da, Gospodin prolazi kroz Да, Господь проходит через всю нашу нищету, через наши раны, Comme через наши слабости, через наши la трещины. lumière pascale est passée à travers les plaies de Jésus pour qu'elles deviennent des stigmates. kao što je na uskrsno jutro na Подобно так, как в утро воскресенья свет protekla kroz Isusove rane kako bi on проходил через раны Иисуса для того, чтобы они стали стигмами, Ces dons extraordinaires ou ordinaires, de les faire grandir, de les purifier, de les convertir. uloga crkve je da Задача церкви в том, чтобы принять все эти дары, ih pročisti i принять их, эти замечательные
выдающиеся дары, прочистить их и распространять их. И я хотел бы рассказать о некоторых трудностях, с которыми встречаемся, или о некоторых вещах, которые мы должны брать во внимание. Qui serait sans charisme. Prva stvar, Первая вещь — церковь, которая была бы без харизмы, ona postaje она становится только администрацией. Она теряет свою душу, suši se, высыхает, postaje sterilna, становится стерильной, više nije misionar, больше не является миссионерской, ona više ne и она больше не евангелизирует. Malade d'arthrose. obolela je od artroze. Она заболела артрозом. Nous avons besoin, et nous, pasteurs, et vous aussi, fidèles, consacrés, d'aider l'Église à développer, à accueillir tous les charismes. Mi pastiri, Мы, пастыри, и вы, верующие, посвященные, мы все должны помочь церкви, чтобы она развивала все свои харизмы. snaga regeneracije. Это сила обновления жизни Premier церкви. danger, donc une Église sans charisme. Prva opasnost, dakle, Первая опасность, таким образом, это церковь без харизмы. Des charismes sans Église. druga opasnost, Вторая опасность — это харизма без церкви. Pour lui-même. karizma koja Харизма, которая sebe sama, отделяется, развивается только для себя самой, Qui devient sa propre finalité. koja postaje cilj sama, которая становится целью сама для себя, Sans servir l'Église. koja koristi crkvu, которая использует церковь, но не служит церкви. À la secte. to vodi u sekt, Это ведет в секту. to dovodi do stvaranja. Это приводит к творению Sve oblike гуру, manipulacije i все возможности манипуляции, использования. Croissance de l'Église. karizme su dane za Харизмы дарованы для роста церкви. Ils sont utiles fondamentalement pour faire connaître l'Église, pour faire rayonner l'Église. Ils ne sont pas une fin en eux-mêmes. One su dane da se Они upozna crkva, дарованы для того, чтобы znači, церковь сияла, они даны только сами по себе, сами для себя. treća poteškoća Третья опасность или трудность, с которой можем столкнуться, Ordonnés à la sainteté. kada karizma nije когда харизма не направлена к святости. Finalisé par la rencontre avec le Christ. cilj karizme je Целью харизма является встреча со Христом, obraćanje na Krista, обращение ко Христу, Grâce. komunikaciju u njegove milosti, общение в Его благодати, Vertu de foi, d'espérance, de charité. razvitak vrlina, развитие, глубина веры, надежды и Dans une любви. grande église, il y a souvent des vitraux. u velikim crkvama В često великих церквях, в больших костелах часто мы видим большие витражи. Différents saints. a na vitrajima su И prikazani на витражах показаны различные святые. Святая Дева Мария, например, святой Иосиф, святой Павел. Autant de visages qui sont des expressions de la vie de Dieu. to su lica koja Все это Božji život. те лица, которые высказывают, выражают Божью жизнь, и через них проходит La свет. sainteté, c'est de se laisser traverser par la lumière. To je svetost. Kad Это святость, когда мы позволим, чтобы через нас проходил свет. mi nismo izvor svijeta. Мы не являемся источниками этого света. Des écrans plats. To je opasnost И это опасность, interneta. C'est que la опасность этого интернета, средств. Izlazi iz Свет fascine. исходит из предмета, из экранов. Он нас фасцинирует. svjetlost ne dolazi izvana, nego iz Свет samog predmeta. не исходит извне, но из самого предмета. Quelqu'un qui est traversé par la lumière de Dieu. Svetac je nešto posve drugo. А святой — это кто-то абсолютно другой. Это тот, через которого проходит Божий свет. Он пропускает этот свет. Nous devons être des vitraux pour Dieu. Moramo za Boga biti tako. Мы для Бога должны стать именно такими Il y витражами. a une quatrième
difficulté, Postoji jedna četvrta И есть также и четвертая est трудность. finalisé par la charité. Cilj karizme je Целью харизмы является любовь. Lorsque Saint Paul parle des charismes, il dira, j'aurais beau parler toutes les langues, faire des miracles, si je n'ai pas la charité, cela ne sert de rien. Sveti Pavao kaže, Святой Павел говорит, я могу говорить всеми языками, человеческими и ангельскими, и могу совершать чудеса, а если нет у меня любви, тогда это ничему не служит. Vivre les charismes, les dons qu'on a reçus, les grâces dont on a été les bénéficiaires à l'intérieur d'une vie fraternelle. dakle, tako je važno Таким образом, настолько важно жить эти благодати, которые мы приняли, харизмы, которые имеем в одной братской жизни. Par sa prudence, par ses encouragements, d'aider chacun à déployer justement ses charismes en lien avec les autres pour le service de la communauté. i to je uloga pastira. И это является задачей пастырей, дабы они бодрствовали, были внимательными, развивали эти харизмы для общего блага общины. Une attitude ascétique, c'est-à-dire de prendre de la distance par To- rapport à ce qui lui est présenté pour apporter un juste jugement, un jugement prudentiel. I to od pastira zahtijeva И određenu это, askezu. To znači da se это требует от пастыря определенную da bi аскезу, чтобы мог pravilno to procijeniti. правильно, чтобы S'ils sont pas сделал один шаг назад, как бы с дистанции, и мог это лучше и правильно оценить. Najveće karizme Самые большие харизмы, если они не направлены на любовь, на единство, тогда могут привести к самым страшным вещам. Например, один маленький пример. devant un prêtre pour se confesser. Jedan dan jedna žena Однажды одна женщина приходит на исповедь к одному священнику Il dit, écoutez, mon père, j'ai un gros péché. i kaže, и говорит: «Отче, послушайте, у меня есть один великий грех. Je passe des heures devant mon miroir en disant, oh que je suis belle, je suis belle, je suis belle. Это тщеславие. Я часы провожу перед зеркалом, говоря: ой, какая я прекрасная, какая я прекрасная». En la regardant longuement, svećenik ju dugo И священник долго смотрит на нее и говорит, c'est une erreur. kaže, to nije и grijeh. говорит, это не грех, это ошибка, это ловушка. Voyez, la tentation, c'est de se regarder soi-même quand on a des charismes. Vidite kakva je Видите, какая опасность в том, чтобы мы смотрели только на себя, когда у нас есть какие-то харизмы, da Bogu zahvaljujemo вместо того, чтобы благодарить Бога за это, Pauvrement passer devant nous. i da ponizno и чтобы смиренно njega и в бедности, в нищете позволить Ему, чтобы Он мог проходить через нас. Un peu de musique. malo glazbe. Немножко музыки. Caire Maria, que caritumene, o Kyrios metaso, oilo gemenesi enginaxi, kai oilo gemenos, o carpostes colia su Jesu. Kyrie eleison, Kyrie eleison. Agia Maria,
Theotoken, tres poison hyperemon, to amartolon, to amartolon. Ni caente ora, tuotana tuemon, ni caente ora, tuotana tuemon. Alors je vais vous proposer
un tout petit exercice maintenant. Sad ću vam predložiti jednu Сейчас я предложу вам одно небольшое упражнение. Мы можем остаться стоять на ногах. ustanimo. Поднимемся сейчас. Станем на La ноги. Vierge Marie Marija, djevica Marija, va nous aider Дева Мария personnellement à accueillir les charismes que Dieu nous a donnés ou veut nous donner. ona će nam Дева Мария, она нам лично поможет принять харизмы, которые даровал нам Господь или которые Он желает нам дать. Je voudrais d'abord regarder Marie, la contempler dans ce geste de l'annonciation, dans son fiat. Et nous pouvons i kao sažetak I onoga što sam do sad rekao. как содержание того всего, что я сказал уже прежде, посмотрим на Марию в тот момент, когда она ответила «Фиат», «Да», Raširenih ruki učinimo с распростертыми руками, и мы сделаем этот жест принятия Божьего дара. Rappelons-nous tous les moments où l'on a ressenti que Dieu nous a parlé. Sjetimo se trenutak Вспомним и мы тот момент, когда мы почувствовали, как Бог говорит к нам. En regardant notre histoire, à tous les fruits que Dieu nous a donnés de porter, comment Dieu s'est servi de nous. Pogledajmo svoju povijest. Смотрим на историю нашу, на все дары, которые Бог нам дал, все плоды, которые мы приносим. À l'Annonciation nous invite à accueillir, à nous recevoir de Dieu Kod, comme un cadeau du ciel. kod navještenja Marija Во время Благовещения Мария нас призывает принять себя как Божий дар. Accueillons le don de Dieu pour nous. u tišini В тишине primimo taj Božji примем этот Божий дар для себя. Bog nas je odabrao Бог нас избрал от веков. Suivre Marie, c'est accueillir Dieu. Mais c'est aussi, et nous faisons ce geste, les bras tendus vers le ciel, de s'offrir à Dieu, comme Marie au pied de la croix qui offre le fruit béni de ses entrailles. slijediti Mariju. Следовать за Марией — это значит принять от Иисуса и от Бога, но также воздвигнуть свои руки, как Мария под крестом. Ce que nous sommes, Želimo Bogu vratiti Желаю вернуть Богу то, чем я сам являюсь, то добро, которое я совершил, poteškoće kroz koje те трудности, через которые прошел. Dieu, comme Marie au pied de la croix, s'unit au sacrifice du Christ. to prikazujemo Bogu Это все приносим Богу, как Мария под крестом, соединенная с жертвой Христа. tišina. В тишине. Останемся в тишине. Et puis, considérons Marie maintenant au Cénacle. I onda idemo zajedno s Marijom. Потом с Марией отправимся Marie nous в apprend горную комнату, à tout accueillir в горницу, dans l'Annonciation, à s'offrir à Dieu dans la passion, mais aussi à s'unir à nos frères pour recevoir le don de Dieu. Marija nas uči. Мария нас учит, что мы все принимаем от Бога, как в Благовещении, все отдать Богу под крестом, но также в этой горнице соединиться с нашими братьями. Exprimer cette communion autour de la foi et de la prière de Marie. I sad dajemo ruke И сейчас подадим друг другу руки, чтобы мы могли высказать свое единство в вере и в молитве вместе Les с dons que Марией. Dieu nous a faits sont au service de nos frères.
Sve karizme, svi Все darovi харизмы, все дары, которые дал нам Господь, они все находятся в служении нашим братьям. Promotion. nisu zato da mi sami Они не sebe для того, чтобы мы ili promoviramo, сами себя рекламировали, Faire grandir nos frères et sœurs en leur humanité, nego, en za- leur foi, en leur espérance, en leur charité. nego da naša braća для того, чтобы наши братья возрастали в человечности, в вере, в доверии, в любви. Останемся в тишине. Et maintenant, nous pouvons nous asseoir. a sada možemo sjesti. Сейчас мы можем сесть. Je voudrais terminer en mettant quelques points d'attention dans l'exercice des charismes personnels ou communautaires. Želio bih završiti sa Хотел бы закончить наше размышление несколькими моментами, которые относятся к тому, как использовать, служить харизмами индивидуальными или общими. Первая точка to je potreba, nužnost. — это необходимость, чтобы все Le это charisme à созревало. l'état pur, ça n'existe pas. Karizma u čistom stanju Харизма в чистом Il a виде не besoin, существует. avec le temps, d'être purifié, Karizma se s d'être vremenom affiné. Харизма со временем должна очищаться. C'est comme quand on passe du raisin au vin. Il y a un processus de décantation, de maturation. To je kao kad Это подобно grožđe se тому, pretvara u как vino. виноград становится вином. Есть процесс Le charisme, il созревания. est vécu, par exemple, dans une communauté à travers le tempérament d'un fondateur, U nekoj zajednici, na primjer, В karizma se vidi общинах, например, kroz temperament харизма проживается через темперамент основателя, njegove nesavršenosti, через его несовершенности, fulgurante. a istovremeno в то же время и через его сияющие способности. tako je za svakoga od nas. Так и для каждого из Nous нас. avons besoin de vivre un processus de purification, de Moramo maturation. proći kroz proces Должны пройти через процесс очищения и Il peut y avoir созревания. la tentation d'absolutiser le charisme, Postoji napast da se Существует опасность de se rapatrier sur le сделать charisme. какую-то харизму абсолютной, hvatamo za tu karizmu kao da je to схватиться за эту харизму как за единственное, что существует в церкви. ali crkva ima Но karizmu церковь svih karizma. имеет харизму всех харизм. Complémentarité de leur articulation, de leur intégration. Njihove povezanosti, Их связанность друг с другом, integracije. их интеграция друг в друга. Parfois aussi des exubérances, des enthousiasmes qui sont sans lendemain, Postoje des i exagérations. pretjerivanja, entuzijazmi koji ne Существуют и такие энтузиазмы, Par rapport à такие toutes ces dérives, parfois, вдохновения, которые не имеют будущего. personnes et pour la vie de l'Église, eh bien, il y a la nécessité d'un accompagnement. i zbog mogućnosti da I- se to skrene u krivom smjeru, И поскольку существует возможность, что все это может пойти в ложном направлении, как для человека, так и для церкви, нужно быть необходимыми исследовать этого, чтобы все эти детские болезни некоторых харизм могли быть исцелены. Importante, j'en ai parlé, c'est l'intégration du charisme dans la mission de l'Église qui est définie et garantie par le ministère apostolique. druga stvar koju sam Вторая вещь, которую я уже вспоминал сегодня, опасность или возможность того, что харизма u apostolsko poslanje. интегрируется в Ce sont les апостольское pasteurs qui послание. sont de bénédiction, d'approbation. Pastiri će to blagosloviti. Пастыри должны благословить это и подтвердить, Le dialogue avec взывать к этому. fondateurs de communautés, avec les différents responsables des charismes, Biće u dijalogu sa utemeljiteljima. Быть в диалоге с основателями, с теми, кто ответственны за харизмы. de
de garantir cette conjonction de tous les charismes. Njihova uloga, njihova Их задачей, их особым посланием является da će se sve te karizme то, чтобы все Par exemple, эти dans mon diocèse, un jeune харизмы qui s'appelle Danile, qui voulait partir pour évangéliser en vivant la providence найти им соответствие, приспособить их. avec lui. u mojoj Sans dioce- posséder. u mojoj biskupiji. В моей епархии, например, есть один молодой человек по имени Даниэл, который хотел отправиться евангелизировать, Puno od providnosti. живя абсолютно от Божьего провидения, не имея за собой ничего. Formidable. Prvo, rekao sam, Первое, я ему сказал, это Il y a отличная besoin de идея. personnes qui sont audacieuses et qui vont annoncer l'évangile. crkva treba ljude Церковь нуждается в людях, которые отважные и которые будут проповедовать Евангелие, evanđelskih savjeta. Mais tu as besoin придерживаясь евангельских советов и учений. Но для начала тебе необходимо пройти ce формацию. temps et maintenant je vais pouvoir l'envoyer après 3 ans de formation. I nakon 3 godine И после 3 лет формации я смогу послать его Troisième difficulté, в эту миссию. troisième défi, c'est le lien entre charisme et sacrement. treći izazov, treća poteškoća Третий вызов, третья трудность karizme – i это sakramenata. связь между харизмами и Pouvoir таинствами. fréquenter particulièrement 2 grands saints qui ont marqué la vie de notre Église. Imao sam u životu prigodu, У sreću. меня в жизни было Poznao dva такое, velika sveca, такое счастье познать двух великих святых, которые многое значили в жизни нашей церкви, святую маму Терезу и святого Иоанна Павла II. У них были абсолютно потрясающие харизмы. Но Mais ce qui m'a le plus marqué, ono što me se najviše dojmilo, то, что меня больше всего коснулось, de l'Eucharistie. to je njihova ljubav была prema их любовь к Евхаристии. Jamais je n'ai trouvé autant de sainteté que lorsqu'ils se trouvaient l'un et l'autre devant le Saint-Sacrement agenouillés. Nigdje nisam našao Никогда, нигде я не нашел больше столько святости, как na koljenima pred presudom. как тот момент, когда они оба стояли на коленях перед Евхаристией, перед Богом были бедными, нищими, Son action. I zato propust и поэтому могли Ce быть que je veux dire, c'est que проникаемы Его действием, Его делом. de notre vie chrétienne et želim de tous les reći, charismes. И тем самым хочу сказать, что Евхаристия должна быть центром, сердцем, серединой целой нашей христианской жизни и всех наших C'est харизм. l'acte le plus missionnaire que l'Église puisse accomplir dans le monde. Ivan Pavao II je rekao da je Иоанн Павел II сказал, что Евхаристия — это самое большое миссионерское дело, которое Церковь может совершать в этом мире. L'Eucharistie nourrit, féconde nos charismes, nos dons, nos talents. kako Euharistija hrani Как Евхаристия питает и делает плодотворными наши дары, наши таланты, наши харизмы. Parfois est récupéré par le charisme, où l'on voit des prières de guérison au cœur de la célébration eucharistique, qui est une célébration de l'Église. koji puta vidimo da neka karizma Так часто мы видим, как какая-либо харизма Euharistiju i onda se za vrijeme каким-то Euharistije događaju образом molitve za iscijeljenje. Avec le risque de устанавливает Евхаристию, и во время Евхаристии может происходить молитвы за исцеление и так далее. Существует риск Prisvoji Euharistiju присвоить korist Евхаристию себе ради саморекламы или ради развития харизмы. de notre vie chrétienne et au cœur, à la source et sommet de la mission de l'Église, source et sommet de la vie charismatique. Dakle, staviti Euharistiju Таким образом, поставить Евхаристию в центр нашей жизни, ибо она является источником и вершиной жизни Церкви. Quatrième
point d'attention, la formation, une exigence de formation. Četvrta И točka. четвертая точка La formation n'est pas simplement un préalable à la mission, elle fait Это partie de la mission. обучение, подготовка, формирование. Это не только условия для миссии, а само формирование, оно творит эту миссию. L'espérance qui est en nous. Apostol Petar je Апостол rekao da Петр moramo biti сказал, sposobni мы должны быть способными объяснить, izjaviti zašto высказать, выразить Notre foi n'est pas каждому, simplement почему l'expérience несем в de себе ту надежду, которую несем в себе. nouvelle, un regard nouveau qu'on a sur le monde, sur nous-mêmes. Дать каждому отчет в этом. vjera nije samo Наша вера не является только опытом, но это и способ, каким мы смотрим на себя в другом свете. Doit être ressaisi à travers un discours transmissible qui offre une objectivité par le lien avec le magistère de l'Église. osobno iskustvo. Личный опыт, который мы пережили, L'expérience subjective que l'on vit dans le charisme Subjektivno iskustvo субъективный опыт, который мы проживаем в харизме, mora se par un discours organisé, transmissible, izraziti u должно быть выражено в diskursu, govoru koji se može en организованном cohérence avec le magistère de l'Église. рассказе, в словах, которые мы можем выразить и который находится в согласии с учением Церкви и который может предложить объективность. Пятый элемент. Le charisme a une force qui est celle du lien avec l'universel. peti izazov. Пятый вызов. Харизма имеет силу, которая связана с тем, что является универсальным. Une réalité locale. Karizma nije ograničena. Харизма не ограничивается только какой-то локальной, местной реальностью, картиной. L'importance du développement, de l'accueil des charismes pour ouvrir l'Église à cette dimension universelle. Papa Benedikt XVI Папа Бенедикт XVI говорил о том, как важно, чтобы харизма открылась для универсальной дименсии, универсального пространства. Jusqu'aux périphéries existentielles. Papa Franjo koristi Папа Франциск использует выражение sve do egzistencijalnosti. вплоть L'expérience que vous vivez ici, до самых периферий мира, до самых оставленных, забытых уголков мира. И это тот опыт, который мы переживаем здесь, в Меджугорье. Ne može reducirati sve Церковь невозможно свести, ограничить только чем-то местным, локальным. Католический значит универсальный. crkva se otvara Церковь открывается для дименсий всего мира, целого мира. crkva postoji Церковь существует для всего того, что еще не является церковью. ont besoin d'être ressaisis par le Christ en son Église. cijeli svemir, sve stvarnosti Вся Вселенная, вся реальность этого мира должна быть охвачена Христом в Его церкви. Qui ont une tonalité universelle d'aider l'Église locale à prendre conscience, comme nous le faisons ici, de cette dimension universelle de l'Église. I to je uloga karizme. И это является задачей харизмы. Le rôle de charisme, Uloga karizma. Задача харизмы таким образом Crkvu otvoriti открывать церковь для универсальной дименсии, ovdje doživljavamo. как это проживаем здесь. sixième défi, Šesti l'avant-dernier. izazov. To Шестой вызов — это C'est la предпоследний. nécessité qu'un charisme s'incarne. To je potreba da se Это karizma необходимость того, чтобы харизма se воплощалась, negdje inkulturi. чтобы она Le charisme il n'est pas hors sol. Karizma nije izvan svega. Il doit à un moment, Харизма не является вне всего. à une Она проникает в культуру. On se u jednom trenutku mora В один момент она должна быть интегрирована в церковь. l'Église a pour mission d'articuler ces charismes pour que ce ne soit pas une juxtaposition. I uloga crkve je da И задача церкви состоит в том, чтобы направлять эти харизмы, чтобы они не стояли одна перед другой. И последний момент, седьмой вызов, La question de la gestion des charismes extraordinaires.
To je pitanje Это вопрос, как вести Et je pense некоторые особенные parfois des харизмы. charismes qui sont relevés à travers l'histoire de l'Église, mais aussi dont parle Saint Paul, comment vraiment les intégrer dans la vie de l'Église. Mislim na one karizme koje smo Я имею в виду харизмы, которые мы наблюдали в истории, в жизни церкви, и то, о чем говорит святой Павел, как это все входит в жизнь церкви, интегрируется в жизнь церкви. Некоторые выдающиеся харизмы, как они приводят к истинной встрече со Христом в духовной зрелости. Du Christ, kako prihvatiti Kristov križ. Как принять крест Христа que la logique du succès ou Umjesto de la logike performance. вместо логики успеха. Il y a des personnes qui ont des grands charismes, ima ljudi koji imaju Существуют люди, которые обладают огромными, великими харизмами, которые способны, например, исцелять людей, pressentir des choses de l'avenir. koji mogu которые naslutiti stvari iz budućnosti. могут, например, S'ils ne sont pas en lien avec при- le Christ, как-то Ako te karizme nisu чувствовать, видеть какие-то вещи из будущего, если эти харизмы не связаны со Христом, ces charismes nous déportent, nous écartent. onda du nas vrai oni salut. udaljuju. если они отдаляют от истинного, тогда они отдаляют от истинного спасения. La toute-puissance de Dieu. Čuvajmo se, pazimo. Будем внимательными и будем остерегаться различного проявления всемогущества Божьего, De l'incarnation, koje bi dovele do toga которое бы приводило к тому, что мы не замечаем страдания воплощения, мук воплощения. je pense à cette expérience qu'a vécue le paralytique. Jésus lui dit, prends ton grabat et marche une fois qu'il l'a guéri. Pogledajmo iskustvo koje Смотрим, например, на опыт, который был у Иисуса с одним парализованным человеком, которому Он сказал: «Возьми свою постель и иди». Сколько раз Иисус Mais il y a des moments où il n'y a pas de освобождает нас ali ima trenutka kad ne postoji быстро, vidljivo iscjeljenje. сразу, а есть и моменты, когда не происходит видимое исцеление. avec le Christ. Bit će u tome da svoju А истинное исцеление состоит в том, чтобы мы свои трудности могли нести вместе со Христом. snagu i milost Он подарит нам силы и благодать, чтобы мы могли Marcher avec notre идти problème, avec notre fardeau. в жизни, неся свои проблемы, чтобы с этими бременами и проблемами мы могли идти вперед по жизни. Иисус не исцелил всех людей, Du salut. ali je svima dao но всем Он даровал силу, необходимую для спасения. En conclusion, zaključak. И в завершение je dirais que ici Marie nous place au pied de la croix du Christ. Rekao bih, Marija я nas бы сказал, Мария здесь приводит нас Au pied к de la croix, кресту Христовому. pod križem А se под nalaze крестом dvije osobe. dans мы l'évangile de видим Jean, il y a le двух Fils de людей, bien-aimé. две личности. Evanđelju В vidimo Евангелии от Иоанна мы видим возлюбленного ученика i djevicu Mariju. и Деву Pour moi, ce sont Марию. les deux expressions de la vie de l'Église pour nous. Za mene to su Для меня это два выражения жизни церкви Je dirais, для c'est нас. l'institution représentée par le disciple que Jésus aimait. instituciju predstavlja Институцию kojeg je Isus ljubio. представляет ученик, которого любил Иисус. Qui a été ordonné prêtre par Jésus au cours de la Sainte Seine. Taj ljubljeni učenik Этот возлюбленный ученик, večeri zaredio которого Иисус во время последней вечери, можно сказать, рукоположил за священником. Ministère, à travers sa parole, pokazuje da se Isus И Он показывает то, что Иисус дарит себя через таинство церкви, через côté de la croix, служение, через мессу, через свое слово. А со второй стороны креста стоит Дева Мария, которая показывает нам, как принимать все то, что дает нам Бог, de développer, de faire fructifier
la grâce que nous recevons par l'intermédiaire du disciple bien-aimé à travers lui de toute l'Église. Kako da primimo Как мы можем принять, развивать и жить все благодати, которые исходят нам через возлюбленного ученика Иисуса, через Церковь. Du charisme Marija je lik, Мария — это лик харизмы. de Dieu ona sve prima Она все принимает от Бога, aux autres. i ona sve и она все дает C'est sa другим. transparence, sa pureté, son immaculée conception. To je njezina transparentnost. Это ее транспарентность, ее прозрачность, ее чистота, безгрешное зачатие. Čini to da ona za sebe Делает так, что она ничего не держит для себя самой. Nous aide à entrer dans cette limpidité, dans cette transparence. Djevica Marija nam Дева Мария поможет нам, чтобы мы вошли в это провидение, в эту чистоту, прозрачность, транспарентность, kako bismo primili svu для того, чтобы мы могли принять всю благодать, которую Господь дарит нам через свою церковь, чтобы мы могли жить этим, и чтобы мы могли это излучать. Que nous terminons en disant le Je vous salue Marie. i njoj se obraća. И к ней мы обратимся, и сейчас, молясь, радуйся, Мария. Радуйся, Мария, благодати полная, Господь с тобою. Благословенна ты между женами, и благословен плод чрева твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божья, молись о нас, грешных, ныне и в час смерти нашей. Аминь. Hvala, merci. Спасибо, мерси нашему дорогому епископу Доминику Рею, епископу из Франции, из Тулона. I golubice su ga slušale. И даже голуби здесь его слушали. A tek mi, А тем более мы, как мы с радостью его слушали, сердцем. И даже птицы, голуби его слышали, все время были здесь. a sada jedna А сейчас одно объявление. Даниэла Кашкова из Словакии потеряла свой паспорт. Если кто-то найдет, пожалуйста, принесите в бюро информации или здесь в Захристию. Даниэла Кашкова из Словакии. Кто найдет паспорт, пожалуйста, принесите туда, к Захристии или в бюро информации.
salvi Dio